Смазанные из завода свечи, шумоизоляция, hot swap и все это в full size клавиатуре дешевле механика от Logitech или HyperX. Обзор на AK-5108S. Поехали. 万華鏡車輪眼 У меня на обзоре находится необычная версия этой клавиатуры, а именно AK-5108S Hitachi Uchiha. Но все ее отличия от обычной версии — это кейкап и упаковка. Кстати, приезжает клавиатура вот в такой приятной коробке. Выглядит все, конечно, на 5 с плюсом. Внутри же находится сама клавиатура, отсоединяемый провод, сменные кейкапы и качественные пули. Провод находится в обычной оплетке с эффектом памяти и разъемами USB-A и USB-C. Кейкапы стилизованы под Наруто и выполнены в красном и черных цветах. Не как изюминка на торте, вот эти стильные облачка возле стрелок. Сразу же можно похвалить Ака за упаковку и комплектацию. Вот это я понимаю подход. У клавиатуры имеются два вида ножек. На всех ножках присутствуют качественные резинки, благодаря которым клавиатура уверенно стоит на столе. Да и вообще, клавиатура чувствуется солидной и монолитной, поэтому вопросов к качеству материалов или сборки не возникает. Подсветка у клавиатуры имеется и светит всеми цветами радуги. Яркости у подсветки хватает, расположение диода северное. Раскладка у Ака стандартная, с длинным шифтом, одноэтажным энтером и 4 дополнительными клавишами над нумпадом. Однако профиль клавиш GDA, а не стандартный AIM. Над нумпадом по дефолту имеются индикаторы капслока, нумлока и скроллока. Капы сделаны из ПБТ пластика с использованием технологии сублимации, и несмотря на наличие клавиатуры подсветки, символы не подсвечиваются. Поставляется клавиатура с собственными переключателями Akka на выбор, линейными Akka Radiant Red и тактильными Akka Lavender Purple. Обе версии смазываются с завода, но у меня стоят фиолетовые свечи. И что я могу сказать, после синих Атему они просто идеальны. Несмотря на смазку, свечи все еще ощущаются тактильными, и ты чувствуешь точку срабатывания. Ну и конечно, свечи не песочат и отлично звучат, хотя знающие люди рекомендуют дополнительно их смазать. Главная, на мой взгляд, фишка борда — это возможность хот-свапа с поддержкой 3 пин и 5 пин переключателей. Стабилизаторы у Ака стоят стандартные, Plate Mount Cherry типа, которые тоже смазаны с завода. Это не лучшие стабилизаторы, но за такую цену сложно требовать больше. Кстати, о цене. Найти эту клавиатуру в России можно за 6900 рублей в официальной продаже с кириллицей. Но взяла я ее за 6000 ровно с Алиэкспресс от официального магазина Ака. И несмотря на это, за эти деньги в клавиатуре присутствует шумоизоляция. Вы скажете, что на Али полно достойных клавиатур дешевле и с лучшими характеристиками, но сколько из них выполнены в 100% формате? Не ТКЛ, не 65%, не в каком-то другом урезанном или сжатом формате, а именно 100%, когда все клавиши на своем месте. И таких клавиатур хотя бы просто с хорошими свечами за эти деньги просто не существует. Поэтому для меня эта клавиатура была единственным идеальным вариантом. Но, к сожалению, не все так радужно. Данной клавиатурой я пользуюсь уже несколько месяцев, и за это время я обнаружил два недостатка. Во-первых, приехала клавиатура с излишней смазкой на стабилизаторах пробела, из-за чего первые недели пробел иногда заедал, и хотя сейчас все хорошо, небольшой осадок остался. И второй, действительно серьезный минус — это софт клавиатуры. Более отвратительного софта я не видел ни у Блади, ни у Razer, ни у какого-либо другого производителя. Есть две версии софта для клавиатур Ака, один для проводной версии и другой для беспроводной. Обе версии откровенно кривые, но главная проблема в том, что у меня не работает предназначение клавиш, из-за чего 4 дополнительные кнопки становятся бесполезными. И вот что я имею в виду под словом кривой. Открываем Aca Wired Manager. Методом тыка определяем, как поменять язык на английский, а не на китайский. И пытаемся переназначить клавишу, которая по дефолту у нас мутит звук. Вот как видите, сейчас она мутит звук. А теперь выставляем ей громкость минус. И она продолжает мутить звук. Кроме того, подсветка, выставляемая через софт, слетает, а все предлагаемые варианты подсветки можно включить сочетанием клавиш, из-за чего софт становится бесполезным. В интернете вообще ходит страшная история о том, как беспроводные модели навсегда превращались в проводные из-за неправильной версии софта. В остальном, за все время использования клавиатуры остаются только положительные эмоции. И если вы так же, как и я, ищете полноразмерную механику на тактильных свечах в пределах 10 тысяч, лучшего варианта вы не найдете. И напоследок, конечно же, саунд-тест.